Гуси-лебеди. Жили старичок со старушкой. У них была дочка, да сынок маленький. «Дочка, дочка, — говорила мать, — мы пойдем на работу, принесем тебе булочку, сошьем платьице, купим платочек. Будь умна, береги братца, не ходи со двора». Старшие ушли, а дочка забыла, что ей приказывали. Посадила братца на травке под окошком, а сама побежала на улицу. Заигралась, загулялась. Налетели гуси-лебеди, подхватили мальчика, унесли на крылышках. Пришла девочка, глядь, братца нету. Ахнула, кинулась туда-сюда, нету. Кликала, заливалась слезами, причитывала, что худо будет от отца и матери. Братец не откликнулся. Выбежала в чистое поле. Метнулись вдалеке гуси-лебеди и пропали за темным лесом. Гуси-лебеди давно себе дурную славу нажили, много шкодили и маленьких детей крадывали. Девочка угадала, что они унесли ее братца, бросилась их догонять. Бежала, стоит печка. «Печка, печка, скажи, куда гуси полетели?» «Съешь моего ржаного пирожка, скажу». «О, у моего батюшки пшеничные не едятся». Печь не сказала. Побежала дальше, стоит яблонька. «Яблоня, яблоня, скажи, куда гуси полетели?» «Съешь моего лесного яблока, скажу». «О, у моего батюшки и садовые не едятся». Побежала дальше, стоит молочная река, кисельные берега. «Молочная речка, кисельные берега, куда гуси полетели?» «Съешь моего простого киселечка с молоком, скажу». «О, у моего батюшки и сливочки не едятся». И долго бы ей бегать по полям да бродить по лесу, да, к счастью, попался еж. Хотела она его толкнуть, побоялась на колодце и спрашивает: «Ежик, ежик, не видали, куда гуси полетели?» «Вон туда-то», — сказал. Побежала, стоит избушка на курьих ножках, стоит, поворачивается. В избушке сидит баба-яга, морда желейная, но нога глиняная, сидит и братец на лавочке играет с золотыми яблочками. Увидела его сестра, подкралась, схватила и унесла. А гуси за нею в погоню летят. Нагонит злодеи, куда деваться? Бежит молочная речка, кисельные берега. «Речка, матушка, спрячь меня, съешь моего киселечка». Нечего делать, съела. Речка ее посадила под бережок, гуси пролетели. Вышла она, сказала спасибо и опять бежит с братцем. А гуси воротились, летят навстречу. Что делать? Беда. Стоит яблоня. «Яблоня, яблоня, матушка, спрячь меня, съешь мое лесное ее яблочко». Поскорее съела, яблоня ее заслонила веточками, прикрыла листиками. Гуси пролетели. Вышла и опять бежит с братцем. А гуси увидели, да за ней. Совсем налетает, уж крыльями бьют, того и гляди, из рук вырвут. К счастью, на дороге печка. «Сударыня, печка, спрячь меня, съешь моего ржаного пирожочка». Девушка поскорее пирожок в рот, а сама в печь села в устице. Гуси полетели, покричали и ни с чем улетели. А она прибежала домой, да хорошо еще, что успела прибежать, а тут и отец, и мать пришли.